Завершилась Кузбасская кругосветка. Сегодня участники необычного велопробега возвращаются домой. Почти за 2 недели журналисты нашей телекомпании проделали на велосипедах весь путь, по которому прошел когда-то известный исследователь Петр Чихачев. Это около 1000 километров. Кстати, почти половину из них велосипеды пришлось взваливать на плечо и пользоваться другим транспортом. Местами пройти можно было только на вездеходе. Часть маршрута проделали по воде, затем пересаживались на вертолет. О впечатлениях участников велопробега и об испытаниях, которые выпали в следующих выпусках.